Всем привет! В этом видео покажу установку звуковых сигналов на Шкоду Rapid от Волги, потому что родной сигнал вообще не устраивает, как он звучит. Как-то, когда нажимаешь, прям аж позорно его не слышно. До Шкоды вот у меня была Toyota Corolla 150 кузов 2007 года. Там тоже был сигнал такой, но на Жигулях громче орет. Тоже по советам сказали, поставь от Волги. И когда я установил на Тойоту от Волги два сигнала, низкий и высокий тон, радости не было предела. Очень громкий, насыщенный звук. И порой даже когда вот по городу едешь, и вдоль дороги бывают тротуары, где вот люди идут. И при нажатии сигнала даже люди порой подпрыгивали. А с родным такого не было. И вот то же самое будем делать на Рапиде. Купил вот такие вот от такой фирмы SOAT. Такие сигналы. Я уже на них провода сделал. Подцепил плюсовые. Вот здесь плюс идет, здесь минус. В интернете посмотрел, как их устанавливать. Плюс берут от клеммы, от заводской, которая идет на сигнал, а минус берут с корпуса. И что никакой там реле дополнительно устанавливать не надо. Проверим, так это или нет. По деньгам обошлось это все в 1250 рублей, два этих сигнала. Плюс к ним были еще куплены клеммы, вот эти вот сюда. Мне сразу предложили в магазине: вам клеммы нужны? Я говорю, давайте. Там что-то рублей 20 или 32 клеммы, копейки. И еще, когда поставлю их, я и на Тойоте такое делал. Я вот когда на Тойоте родной снял, вот сигнал, он был весь ржавый, потому что он стоит непосредственно перед радиатором. Вся пыль, грязь, вода, все в него это летит. И при установке от Волги этих сигналов я их помазал просто солидолом, вот эти места. Может там медная смазка или еще какой-нибудь, чтобы это не ржавело. Оно вроде оцинкованное покрытие, но, как практика показывает, пару лет, и они все ржавые. И контакты намажу, чтобы не попадала туда ни влага, ни грязь. Не буду, конечно, там мазать жирным слоем, там тонким слоем намажу солидол, дольше проживут. На Тойоте я с ними проездил 2 года, и ничего с ними не произошло. Отлично сигналили, звук хороший. Начнем установку. Сигналы у нас находятся, если смотреть по ходу движения автомобиля, с левой стороны. В органайзере запасного колеса в багажнике есть вот такой вот крючок. Засовываем крючок вот сюда вот и тянем. Оп, отошла. На некоторых Рапидах есть прорезь такая длинная, плоская. У меня круглая. И я смотрел видео, как это снимается. Вот у кого такая эта прорезь плоская, длинная, тому проще снять эту накладку. У меня тяжелее. Мне приходится вот сюда вот подлазить, чтобы ничего не поломать. Так, вот сюда вот аккуратно. Оп. Оп. Вот она пошла. Подтянул вот здесь. Аккуратно, чтобы ничего не сломать. Оп. Оп. Теперь руками. Оп. Аккуратно. Здесь парктроник. Вот. Вот он, наш сигнал. Теперь нам надо открутить противотуманную фару. Она крепится на 2 саморезах под торкс. Сейчас посмотрим, под какой.
Да, Торкс Т-25. И вот второй. Открутили, все, и потихоньку ее тянем вниз. Оп, вышла. Так, ну и надо отсоединить лампу. Можно, конечно, просто повесить вот так. Оп. О, ничего, отсоединять не надо. Снять сигнал нам понадобится головка на 10 или ключ рожковый на 10. Снимаем клемму. Ну, здесь все просто. Надо надавить и вытянуть. Вытаскивается клемма довольно трудно. У меня хоть и машина новая, 13 тысяч проехала, но уже сам вот эта вот клемма уже чуть-чуть подзакисла. Вот именно вот этот язычок прям твердый. То есть его надо вот надавить и вытягивать. Вот это место. С которой держится клемма. Ну а здесь вот на родной планке крепления придется отверстие рассверливать под 8 миллиметров, так как здесь шпилька-то гораздо тоньше, у волговского толще. Для сравнения. Будем рассверливать. Так, а вот это у нас крепится здесь головка на 13. Ох, как закручено-то сильно. Еще и просто так не открутишь. Тяжело, блин. Этот болт тяжело откручивается. Плюс у данной клеммы это вот этот провод желто-черный. Ну и придется всю фишку вот эту вот отрезать. Вот я уже поставил один сигнал, попробовал, будет ли работать он или нет. Все работает. Масса берется с корпуса машины, вот это минус, прикрутил. Использовал как крепление алюминиевый уголок и подцепил плюс вот этот провод от заводской клеммы, ее пришлось откусить.
плюс желто-черный. Попробовал посигналить, ну, уже радует. Сейчас. Вот это сигнал, а не то, что стояло. Детская дудилка. Подцепил второй сигнал. Так, пробно тоже прикрутил, он не до конца. Сейчас попробуем, как звучит. Минусовой провод заизолировал. Ну, обратно его уложу его в гофру. Нам он больше не понадобится. Плюсовой на термоусадку. Также изолентой еще пройдусь на всякий случай. Ну, пробуем. Вот это уже нормальный человеческий сигнал. Заизолировал все. Собираем обратно. Да, и еще забыл. Надо промазать корпуса и плюсовые клеммы, чтобы не ржавели. Там, может быть, многие скажут, что сюда и так ничего не будет попадать, так как здесь стоит, ну, вот эта заглушка. Ну, скажу обратное. Вот он, родной сигнал. Он весь грязный, в подтеках, в каплях. Влага сюда попадает хорошо. И вся грязь. Машина 13 тысяч проехала, вот он как вот якобы чистый. Намазал тонким слоем все. Можно собирать. Так, начинаем в обратном порядке с противотуманной фары. Так, вставляем ее. Так. О, все ставил, прикручиваем. Так, провода. Все, ну и последнюю накладку пластиковую назад возвращаем. Так, сначала надо вставить, получается, вот с этой стороны вот эту клипсу загнать. Вот тут вот паз, вот он, и отверстие вот под эту вот клипсу. Прислонили, вот, вставили туда ее и защелкиваем. Оп, щелкнулось. Все. Закончили установку сигнала.
Вот как звук из машины внутри. Очень громко, насыщенная. По сравнению с тем, что было раньше, какая-то хрень стояла полнейшая. Ну и еще доказал то, что никакого дополнительного реле не нужно устанавливать. Все и так хорошо работает. Записываю концовку спустя 3 дня, потому что покатался, попробовал, как сигналит сигнал. Отлично, доволен на все 100%. А уже кому ставить или нет на свой автомобиль, это дело ваше. Кто-то скажет, да зачем на иномарку ставить советскую запчасть, никому не навязываю, решайте сами. Всем хорошего настроения, всем пока.